Гидрокомпенсаторы и масло. Почему двигатель стучит и как это исправить? Представьте, вы только что поменяли масло в своем автомобиле. Выбрали, казалось бы, качественное, дорогое, с кучей красивых надписей на канистре, синтетика, высокая защита, одобрено мировыми автопроизводителями. Заводите двигатель, а он стучит. И не просто стучит, а будто кто-то внутри барабанит по металлу. Гидрокомпенсаторы, эти маленькие, но важные детали, вдруг решили устроить концерт. Почему так происходит? Можно ли винить масло? И как вернуть тишину вашему мотору? Давайте разберемся, как настоящие инженеры, но простыми словами, чтобы каждый понял. Этот рассказ не просто инструкция, а целое путешествие в мир автомобильных двигателей. Мы поговорим о том, что такое гидрокомпенсаторы, почему они стучат, как масло влияет на их работу, и разберем экономические реалии российского рынка масел в 2025 году. Плюс я добавлю свои мысли, немного истории и даже загляну в будущее. Погнали! Что такое гидрокомпенсаторы и почему они важны? Гидрокомпенсаторы — это такие маленькие герои внутри двигателя, которые работают в системе газораспределительного механизма ГРМ. Их задача — автоматически регулировать тепловой зазор между клапанами и распределительным валом. Звучит сложно. На самом деле все просто. Когда двигатель нагревается, металл расширяется, и зазоры между деталями меняются. Если их не контролировать, двигатель может работать нестабильно, то слишком шумно, то теряя мощность. Гидрокомпенсаторы решают эту проблему, подстраиваясь под изменения с помощью масла, которое поступает в них по специальным каналам. Раньше, в старых автомобилях, таких как советские «Жигули», зазоры регулировали вручную. Механик брал щуп, лез под капот и настраивал все с ювелирной точностью. Это было долго, муторно и требовало опыта. Гидрокомпенсаторы сделали жизнь проще, они сами подстраиваются под нужный зазор, и мотор работает ровно и тихо. Но, как и любой сложный механизм, они требуют ухода. И вот тут начинается самое интересное. Почему гидрокомпенсаторы начинают стучать? Стук гидрокомпенсаторов — это как сигнал СОС от вашего двигателя. Он может быть разным, постоянным, как метроном, или появляться только на холодном моторе, исчезая, когда двигатель прогреется. Причин этому может быть масса, но почти все они связаны с маслом. Давайте разберем основные. Недостаток масла. Первая и самая очевидная причина — низкий уровень масла. Если масла в двигателе меньше нормы, масляный насос начинает хватать воздух, как человек, который пытается пить через соломинку из пустого стакана. В результате гидрокомпенсаторы не получают нужного количества масла, и их работа нарушается. Они начинают стучать, потому что не могут правильно регулировать зазор. Решение простое — проверьте уровень масла с помощью щупа. Если он ниже минимальной отметки, долейте масло до нормы. Но не спешите радоваться, это лишь первый шаг. Важно понять, почему масла стало мало. Утечка. Высокий расход. Это уже другая история, о которой мы поговорим позже. Перекатанное масло. Масло — это кровь двигателя. Оно смазывает, охлаждает и защищает детали. Но, как и любая кровь, оно со временем устает. Производители обычно рекомендуют менять масло каждые 10 тысяч километров или раз в год. Но что, если вы проехали 15 тысяч или даже 20 тысяч километров? Масло теряет свои свойства, становится слишком жидким, теряет вязкость, хуже смазывает. В итоге гидрокомпенсаторы не получают нужного давления, и начинается стук. Мой совет — не экономьте на замене масла. Это как с зубами, лучше чистить их регулярно, чем потом тратиться на стоматолога. Проверяйте рекомендации производителя вашего автомобиля и меняйте масло вовремя.
Загрязнение двигателя. Если масло менять редко или использовать некачественное, в двигателе накапливается грязь, нагар, отложение, металлическая стружка. Эта грязь может забить масляные каналы, по которым масло поступает к гидрокомпенсаторам. Представьте, что вы пытаетесь пить коктейль через забитую соломинку, ничего хорошего не выйдет. То же самое происходит в двигателе. Промывки — друг или враг? Некоторые водители, осознав, что двигатель загрязнен, решают сделать промывку. Заливают специальную жидкость, которая должна вымыть всю грязь. Но тут есть подвох. Промывки бывают очень агрессивными. Они могут отмыть не только нагар, но и, например, краску с поддона или застарелые отложения, которые превратятся в крупные куски грязи. Эти куски могут забить каналы не только к гидрокомпенсаторам, но и к другим важным узлам, вроде коленвала или распредвала. В итоге стук может стать только громче. Мой вердикт: с промывками нужно быть осторожнее. Если двигатель сильно загрязнен, лучше обратиться к профессионалам, которые сделают промывку под контролем, или вообще разобрать и почистить мотор вручную. Поддельное масло. К сожалению, в 2025 году проблема поддельного масла никуда не делась. Вы покупаете канистру с красивой этикеткой, а внутри — жидкость сомнительного происхождения. Такое масло может не соответствовать заявленным характеристикам, и гидрокомпенсаторы это сразу почувствуют. Если после замены масла двигатель начал стучать, хотя раньше все было тихо, повод задуматься. Возможно, вы залили подделку. Износ масляного насоса. Если ваш автомобиль прошел уже 150 тысяч километров или больше, стук гидрокомпенсаторов может быть связан с износом масляного насоса. Этот насос отвечает за подачу масла в систему. Нормальное давление масла на холостом ходу должно быть от 1,5 до 2 бар, а на высоких оборотах — до 5-7 бар. Если давление ниже, гидрокомпенсаторы недополучают масла, и начинается стук. Плюс низкое давление вредит всему двигателю, так что это серьезная проблема. Физический износ гидрокомпенсаторов. Сами гидрокомпенсаторы тоже могут изнашиваться, особенно на автомобилях с большим пробегом. Но на современных иномарках это редкость. Чаще такие проблемы встречаются на отечественных автомобилях, особенно на старых моделях ВАЗ, где попадались бракованные детали. Плавающий стук — загадка на холодную. Самая распространенная ситуация — стук гидрокомпенсаторов на холодном двигателе, который исчезает, когда мотор прогреется. Это как будто двигатель утром ворчит, а к обеду успокаивается. Почему так происходит? Чаще всего дело в масле. Либо вы выбрали масло с неподходящей вязкостью, либо оно не соответствует нужным стандартам качества. Давайте разберем реальную историю, которая отлично иллюстрирует эту проблему. История автомобиля Kia «Борьба со стуком». Возьмем, к примеру, автомобиль Kia с двигателем 2 литра G4 на. Это популярный мотор, который ставят на многие модели. У него есть гидрокомпенсаторы, и он довольно чувствителен к качеству масла. После ухода зарубежных брендов с российского рынка в 2022 году начались проблемы с выбором масла. Рынок заполонили новые, неизвестные марки, а отечественные производители начали использовать другие компоненты из-за санкций. В итоге состав масел изменился, и не всегда в лучшую сторону. Владелец этого Kia решил поменять масло. Выбрал синтетику с вязкостью 5W30 по стандарту PI не ниже SN, лучше SPI, и ILSRG GF6A — это международные допуски, которые гарантируют качество. Но после замены двигатель начал работать шумно, а гидрокомпенсаторы — стучать. Пробовали разные российские бренды, но результат был тот же. В итоге остановились на масле Lorbrigard Supreme Synthetic Pro. И что вы думаете? Стук исчез. И на холодную, и на горячую двигатель стал работать как часы. Почему так произошло?
Все дело в качестве масла и присадок. Давайте разберем, почему это так важно. Масло и присадки. Что творится на рынке? Масло — это не просто жидкость, которую вы заливаете в двигатель. Это сложный продукт, состоящий из базового масла и пакета присадок. Присадки — это химические вещества, которые улучшают свойства масла, делают его более устойчивым к высоким температурам, улучшают смазку, предотвращают коррозию и так далее. Большинство масел на рынке используют присадки от 4 крупных компаний — Lubrizol, Infineum, FTern и Aroniti. Эти компании — как шеф-повара, которые готовят соус для масла. Но вот беда. Из-за санкций российский рынок оказался отрезан от этих качественных присадок. Многие отечественные производители начали использовать аналоги, например, белорусские или китайские присадки. Они пытаются копировать рецептуру мировых брендов. Но результат не всегда идеален. Масло может быть слишком густым или, наоборот, слишком жидким, что влияет на работу гидрокомпенсаторов. А вот бренд Lorbrigard пошел другим путем. Их производство находится в Китае, в Шанхае, на тех же заводах, где делают масло Shell, Total и Castrol. Это позволило им сохранить доступ к качественным присадкам от «большой четверки». Плюс в их линейке Supreme Synthetic Pro есть полиальфа-лефины, PAO. Это синтетические компоненты, которые делают масло еще более устойчивым к нагрузкам и перепадам температур. Экономический разрез. Что происходит с рынком масел? Теперь давайте заглянем в экономическую сторону вопроса. В 2025 году российский рынок автомобильных масел переживает непростые времена. Санкции, введенные в 2022 году, сильно изменили ландшафт. Зарубежные бренды, такие как Mobil, Shell и Castrol, либо ушли с рынка, либо сократили поставки. Их место заняли отечественные производители и новые бренды из дружественных стран, например, Китая. По данным аналитических агентств, в 2024 году объем рынка автомобильных масел в России составил около 400 миллионов литров, из которых 30% — это импортное масло, в основном из Китая и Турции. Остальные 70% — продукция российских компаний, таких как Лукойл, Роснефть и новые игроки вроде Lorbrigard. Но проблема в том, что качество отечественных масел сильно варьируется. Некоторые бренды действительно выпускают достойный продукт, а другие просто клеят красивые этикетки на канистры с сомнительным содержимым. Цены на масло тоже выросли. Если в 2021 году канистра качественной синтетики 5W30 стоила около 2000 рублей, то в 2025 году цена подскочила до 3,5–4 тысяч рублей за 4 литра. Это связано с ростом цен на сырье, логистику и, конечно, санкции, которые усложняют доступ к импортным компонентам. Но есть и хорошие новости. Такие бренды, как Lorbrigard, показывают, что можно производить качественное масло даже в условиях санкций. Их стратегия — вывести производство за рубеж, в Китай, где доступны лучшие присадки и технологии. Это позволяет им конкурировать с мировыми брендами и предлагать продукт, который действительно защищает двигатель. Как выбрать правильное масло? Итак, как не попасть в просак и выбрать масло, которое не заставит гидрокомпенсаторы стучать? Вот несколько советов. Смотрите на допуски. Убедитесь, что масло соответствует стандартам EPI, например, SN/LSP и ILSRC GF6A или выше. Это гарантия того, что масло прошло международные тесты. Проверяйте вязкость. Для большинства современных двигателей подойдет 5W30 или 5W40. Но всегда сверяйтесь с руководством по эксплуатации вашего автомобиля. Ищите проверенные бренды. Если есть возможность, выбирайте масла, произведенные на заводах с доступом к качественным присадкам. Lorbrigard, например, хороший вариант для российского рынка. Не доверяйте слишком дешевым маслам. Если канистра стоит в 2 раза дешевле средней цены по рынку, скорее всего, это подделка или низкокачественный продукт.
Меняйте масло вовремя. Даже самое лучшее масло со временем теряет свои свойства. Не превышайте рекомендованный интервал замены. Стук гидрокомпенсаторов — это не просто техническая проблема, а своего рода индикатор здоровья двигателя. Если вы слышите стук, это повод задуматься, правильно ли вы ухаживаете за своим автомобилем. Может, пора пересмотреть подход к выбору масла или обратить внимание на состояние масляного насоса. В 2025 году мы живем в эпоху перемен. Автомобильная индустрия в России адаптируется к новым реалиям: санкции, уход западных брендов, рост цен. Но это также время возможностей. Новые бренды, такие как Lord-Brigard, показывают, что можно создавать качественные продукты, которые не уступают мировым стандартам. И я верю, что в ближайшие годы рынок масел в России станет еще более конкурентным, а качество продукции вырастет. Но главное — это ваше отношение к автомобилю. Он как верный друг, если вы о нем заботитесь, он ответит вам долгой и беспроблемной службой. Так что не ленитесь проверять уровень масла, выбирать качественные продукты и вовремя обслуживать машину. Стук гидрокомпенсаторов — это не приговор. В большинстве случаев проблема решается правильным выбором масла и своевременным обслуживанием. Не забывайте проверять уровень масла, избегать подделок и следить за состоянием двигателя. А если вы все же столкнулись со стуком, не паникуйте, начните с простого: проверьте масло, его уровень и качество. Возможно, решение ближе, чем кажется. Друзья, если вам понравился этот рассказ, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые полезные материалы. Пишите в комментариях, сталкивались ли вы со стуком гидрокомпенсаторов и как решали эту проблему. Давайте делиться опытом и делать наши автомобили лучше. До новых встреч!